Добрый день, Сергей. Добрый. Поздравляю вас с титулом лучшего игрока прошедшего тура Кубка ФК «Универ». Прокомментируйте ваш последний матч, пожалуйста, против команды «Верола». «Верола» очень сильный соперник и чемпионы. Вот. Очень сильная была трудная борьба. Мы пропустили мяч, как всегда, немножко расслабились, но тем не менее взбудоражились. Включили характер, постарались играть комбинационно и все вместе дружно выиграли этот матч. Матч был очень тяжелый. Артем Коновалов, вратарь Верола, отставил, как всегда, блистательно. Очень хорошо стоит в воротах. Иногда у него просто выдают такие матчи, когда ему очень трудно забить. Но нам удалось. Мы и шли на результат. Или выигрыш, или ничья, потому что нас этот устраивает, чтобы попасть, бороться за третье место, за медали. Поэтому ждали Веролу, ловили на контратаках. В принципе, что и получалось. Четыре команды начали забивать в этом матче только после того, как пропустили. Противно ли это для команды? А, ну, я бы сказал, что, наверное, да. Мы сперва пропускаем, наверное, почти с каждой команды мы сперва пропускаем, потом уже сами забиваем. Но мы постараемся эту ошибку убрать со своей команды и показываем все-таки хороший результат, даже несмотря на то, что мы первый пропускаем. В прошлом вы стали авторами одного из крупнейших поражений для команды «Желстрой-2». Что можете рассказать об этом матче? Эх, матч был тяжелый. «Желстрой-2» – это одна из лучших команд в Кубке ФК универс С прекрасным составом, с отличным тренером. Они всегда борются за золото. Поэтому э, благодаря нашему тренеру Николаю Волошину, который сделал правильную стратегию, уже во втором матче подряд мы первые играли 6-2, сейчас 7-2 все-таки благодаря тренеру, благодаря его стратегии, мы придерживались его плану и дружески, так скажем, победили, за что я очень горжусь своей командой. На данный момент вы являетесь лучшим бомбардиром команды. Расскажите о своей четверке, о тех, кто отдает вам голевые передачи. У меня очень хорошая четверка. Это прищепа Владимир, Дяченко, Денис и Саша по животикам. Вы знаете, наверное, мы с Пожеводько моложе, чем Дьяченко и Прищепа. Они в своем возрасте, им уже за 30, они показывают просто великолепный футбол. Они пример для подражания, не только для нас и для меня в моей четверке в команде. Это пример для подражания всех футболистов. Поэтому мы всегда прислушиваемся к ним, как в раздевалке, так и на поле. А Голевые отдают все друг другу, мы не жадничаем, стараемся забивать, выручать. Видите, в нас верят наши спонсоры, поэтому наше руководство, и мы стараемся все делать для того, чтобы побеждать. А мои голы это всего лишь маленький бонус за наши старания. У команды планов есть завоевать третье место в этом кубке? Да, мы сначала нам наше руководство ставило задачу попасть в высшую лигу. С ней мы справились. После того, как выиграли Уорианы, Виролы, Жилстроя, Феда, мы ну, руководство поменяло задачи и поставили нам задачу играть за медали. Поэтому мы все делаем для того, чтобы не подвести их, ради них, ради команды, как бы попасть, ради наших болельщиц, болельщиков. Тех, кто в нас верят, мы стараемся играть и вот уже плоды, есть плоды, мы уже будем играть за третье место, это уже приятно. На летний сезон плавок у команды есть участие в каких-то турнирах? Мы как раз это обсуждаем. Сейчас, я думаю, что, скорее всего, закончится этот турнир и мы дальше будем принимать решения. Но, ну, скорее всего, да. Как в целом оценивать выступление своей команды в этом сезоне Кубка в Каунинге? Вы знаете, я играл а, в таких командах именитых, как Тепловик, Жилстрой, прекрасный коллектив Фитолеки в Соколе, но играя вот уже третий сезон в четырех комнатах, я понял, что наконец-то ну, я увидел еди единый дружеский коллектив, который выходит на поле сражаться друг за друга. Ну, лично я скажу от себя, что в таком коллективе я не был здесь. Поэтому я очень, как капитан, горжусь своей командой. Благодарю ребят за самоотдачу, за то, что они отдают все силы на поле ради победы, ради команды. Поэтому моя команда молодцы.